Здравствуйте! Прямо сейчас предлагаем вашему вниманию брифинг оперативного штаба Якутии по ситуации с коронавирусной инфекцией в регионе. Ольга Валерьевна, здравствуйте. Расскажите о текущей ситуации. Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. На 8 декабря 2020 года по данным Управления Роспотребнадзора по Республике Саха-Якутия текущая санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике остается напряженной. Зарегистрировано 198 новых случаев коронавирусной инфекции. При этом необходимо обратить внимание, что впервые за долгое время количество случаев в столице нашей республики меньше 100 случаев, 96 случаев. Основные случаи приходятся на районы нашей республики, их больше половины, и необходимо обратить внимание на достаточно большое количество случаев, выявленных среди местного населения в Алданском, Алекминском и Нерюнгринских районах. Во всех 24 районах республики также зарегистрированы новые случаи коронавирусной инфекции. Все наши центральные районные больницы вместе с органами Роспотребнадзора работают как по локализации очагов заболевания, так и, соответственно, работают по вылечиванию наших больных. Сегодня в республике больше 60% уже вылечившихся, исходя из общего количества заболевших на территории республики. За сутки лабораториями методом ПЦР сделано в республике проведено 1278 случаев исследований на коронавирусную инфекцию. Большинство районов приняло решение, в том числе проводить исследования методом ИФА и ИХА. Необходимо обратить внимание на то, что с этой недели начали работать наши учреждения культуры, которые работают в пределах репертуарного плана, исходя из санитарно-эпидемиологических норм. Санитарно-эпидемиологические нормы предполагают, определены, сегодня являются обязательными. Они зафиксированы на сайте Роспотребнадзора Российской Федерации, в том числе и Республики Саха-Якутия, в которых указаны обязательные требования. Это обязательное соблюдение посетителями учреждений культуры всех требований масочного, перчаточного режима и, соответственно, и требования к самим учреждениям культуры, в которых не должна быть заполняемость более 50% зала, и соответствующие рециркуляторы и средства защиты, которые бы позволили непосредственно осуществить безопасное проведение как мероприятия, так и самого по себе театрально-зрелищного выступления театрально-зрелищного коллектива как такового. Вот сегодня на настоящий момент готовятся новые изменения в указ главы Республики Саха-Якутия. И о нем уже говорил глава республики. Они будут касаться прежде всего и сокращения, и усиления мер дезинфекции, и санитарных правил наших торговых организаций перед праздничными новогодними днями. Это был брифинг оперативного штаба Якутии об эпидемиологической обстановке в республике. В эфире новости, студия Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Самолет вернулся в аэропорт Якутска из-за сбоя в работе двигателя. По факту происшествия проводится проверка. В Якутии продолжается подготовка районов падения фрагментов ракет-носителя «Союз-2», когда состоится пуск. 7 судей отстранены от работы по итогам чемпионата России по боксу. Как это решение отразилось на турнирной таблице? Первые 200 доз вакцины от коронавируса поступят в Якутск 11 декабря. Об этом заявила вице-премьер региона Ольга Балабкина. Препарат получат медики, которые сейчас работают в красной зоне. Что касается второго этапа прививочной кампании от ОРВИ и гриппа, то за прошлую неделю привили еще 21 тысячу человек. Глава республики Асан Николаев распорядился завершить ее в ближайшие дни.
Самолет Ан-24 авиакомпании «Полярные авиалинии», вылетевший из Якутска в Алекминск, вернулся в аэропорт из-за неисправности двигателя. На борту находилось 30 человек. В результате происшествия никто не пострадал. Как отметили в пресс-службе авиакомпании, через несколько минут после взлета экипаж заметил, что приборы зафиксировали отклонение от нормы в работе правого двигателя. Командир принял решение вернуться в аэропорт вылета. Пассажиров рейса Якутск-Алекминск отправили на резервном воздушном судне в 10:40 по местному времени. По факту происшествия проводится проверка. Пожар произошел в двухэтажном жилом доме по улице Ильминская в Якутске. Спасатели эвакуировали 8 жильцов. В результате пожара огнем повреждена квартира на площади 20 квадратных метров. Погибших и пострадавших, к счастью, нет. Предположительная причина пожара – неосторожное обращение с огнем. Сумма ущерба и виновник устанавливаются. Временно исполняющим обязанности ректора Арктического государственного агротехнологического университета назначен Константин Кривошапкин. Он с прошлого года работает в ВУЗе проректором по научной работе и инновациям. Напомним, что ректор Арктического агротехнологического университета Иван Слепцов обвиняется в злоупотреблении должностными полномочиями. Сейчас он заключен под стражу. Теперь можно оформить в собственность земельный участок по программе «Дальневосточный гектар» досрочно тем гражданам, которые строят жилой дом по дальневосточной ипотеке. Госдума приняла закон о досрочном предоставлении земельных участков на Дальнем Востоке в собственность при ипотеке. В настоящее время земельный участок в ДВФО предоставляется в безвозмездное пользование на 5 лет на основании заключенного договора. Заявление о предоставлении участка в собственность может быть подано не ранее, чем за полгода до дня окончания действия договора. Предусмотрено, что те, кто будет получать кредитный продукт, дальневосточная ипотека, они смогут сдать этот земельный участок в залог. Соответственно, это можно будет сделать только после того, как приобретут собственно земельные участки. Ну и изменения, которые приняты 18 сентября, они как раз таки предусматривают это, что в случае наличия кредитного договора они могут бесплатно приобрести этот земельный участок в собственность для строительства индивидуального жилого дома. В Якутии продолжается подготовка районов падения фрагментов ракет-носителя «Союз-2». Запуск состоится 17 декабря с космодрома «Восточный». Будут использоваться 2 района падения отделяющихся частей ракет-носителей – Алданский и Кобяйский районы. Сейчас там проводят все необходимые мероприятия по обеспечению безопасности, включая экологическую. До и после пуска выполняется обследование территорий на наличие людей. Также отбирают пробы компонентов окружающей среды. Комплекс мероприятий по поиску и эвакуация отделяющихся частей ракет-носителей проводится сразу после пуска. Обнаруженные фрагменты отправляют на утилизацию на космодром «Восточный». Продолжается подготовительная работа к началу председательствования России в Международном совете Арктики, которое стартует с 2021 года. Одна из самых актуальных тем для региона – экологическое состояние Арктики. Необходимые меры, направленные на снижение негативного воздействия на окружающую среду северных территорий, обсудили представители Совета Федерации. Подробности в следующем сюжете. Арктика сегодня в центре внимания. Разработана федеральная программа развития северных территорий России до 2035 года. Она предусматривает преференции для бизнеса, строительство инфраструктуры, повышение уровня жизни местных жителей. Но в регионе нужно решать и другие проблемы. Одна из главных тем – это экологическая безопасность. Экспертов волнуют изменения климата, таяние вечной мерзлоты, а также огромное количество промышленного мусора, который остался после советского периода. В советское время, вы знаете, все возили нефтепродукты уже в бочках, бочкатара была. Конечно, очень много металлолома, бочкатары сегодня находятся и на островах, в целом по Арктике, по шельфу. Очень много разбросано. И сегодня надо убрать, проводить генеральную уборку всей арктической зоны. В том, насколько хрупкой является природа Севера, можно было убедиться в мае после утечки топлива в Норильске. И сейчас делается многое, чтобы такие экологические катастрофы не повторялись. А ведь в Арктике в ближайшие годы планируется осваивать новые крупные месторождения полезных ископаемых. И эксперты предлагают заранее на законодательном уровне закрепить экологическое страхование для добывающих компаний. Пока таких регуляторов нет.
Можно действительно правильно рассчитать, значит, риски и, соответственно, выйти на плановое экологическое страхование. То есть это цивилизованный и правильный путь, когда все компании, особенно работающие в арктической зоне, платят соответствующие платежи, и в случае наступления страхового события выделяются деньги. То есть не надо бегать в федеральный бюджет, закладывать деньги, снимать с других статей. Эксперты отметили, для того, чтобы сохранить Арктику, необходимо не только продолжать развивать законодательную базу, нужно привлекать к решению экологических проблем Севера общественность, а также больше уделять внимание экомониторингу и вкладывать средства в научно-исследовательские экспедиции. Максим Кардозо, Джур Березкин, Москва. 7 судей получили годовое отстранение за неудовлетворительную работу на чемпионате России по боксу среди мужчин. Это решение повлияло на исход некоторых поединков. Речь идет о бое весовой категории до 49 килограммов между якутянином Валерием Талбан-Егоровым и Аминтазом Бекишевым из Дагестана. Напомню, тогда судьи у ринга отдали победу представителю Дагестана. Но после боя главный тренер якутской сборной подал официальный протест. После главная судейская комиссия рассмотрела этот вопрос и вынесла решение о том, что победитель боя – якутянин Валерий Талбан-Егоров, который и прошел в четвертьфинал. Начало декабря, а Деду Морозу отправили уже почти 4 миллиона писем. Активно пишут волшебнику и через его официальный сайт. Письма в резиденции принимают до 15 января. И на каждое он обязательно ответит. Но не все пользуются услугами традиционной почты. Олеся Васева выясняла, как отправить свои пожелания и стоит ли ждать волшебства. Я делаю для Деда Мороза письмо, чтобы он мне принес игрушки. Для маленькой Агнии это любимая традиция. В семье ее поддерживают с рождения малышки. Рано ставят елку, чтобы весь декабрь чувствовалась праздничная атмосфера. И обязательно пишут письмо Деду Морозу. Знают, желаемое обязательно окажется под елкой в новогоднюю ночь. Он очень красивый, богатый, и я думаю, что он... Если в него не верить, тогда он растает, и он тебе больше никогда не принесет подарков. Пока Дед Мороз Агнию не подводил. Вот и в этом году девочка ожидает пополнения коллекции кукол и новый конструктор. В новогодние чудеса верят и старшие члены семьи. Взрослые уже не пишут письма Деду Морозу, они просто загадывают самые свои сокровенные желания под бой курантов, и надеются, что все самое лучшее сбудется обязательно. А вот Алеша Беглов писать пока не научился. Решительного ребенка это совсем не остановило. Чтобы загадать желание, он выбрал другую технику. Главное – четко сформулировать желание. Пока не умею писать, я нарисовал письмо Деду Морозу. Я весь год слушался. Я хочу лего. Отправить письмо Деду Морозу можно несколькими способами. Например, волшебным – положить на окно или под елку. Но чаще всего оно попадает в обычные ящики для сбора писем у главпочтампа. И оттуда приходит уже сюда, в центр сортировки. За декабрь здесь обрабатывают до 15 подобных почтовых отправлений. Раньше было больше, говорят на почте. Шли каждый день. 40-50 писем в предновогоднее время – привычная практика. Сейчас написать письмо Деду Морозу стало легче. Появилась у него электронная почта. Традиционные же люди пользуются реже. И зря. Надежность такой отправки стопроцентная. Если письмо хорошо, нормально оформлено, как полагается, естественно, отправляем по адресату. Сначала оно идет на Якутск, а потом уже в Великий Устюг, к Дедушке Морозу. А вот такие письма с самодельным конвертом, увы, до адресата не дойдут, хоть и оформлены с задумкой. Им бы нашлось место в городской почте Деда Мороза. Ее накануне праздника устанавливали в парке. Открытие проводили торжественно и оценивали послания по творческим номинациям. Участники получали сладкий подарок. В этом году волшебную почту прикрыла пандемия коронавируса. Переводим все мероприятия в онлайн-режим, все выставки, все конкурсы рисунков, да и всевозможные конкурсы переводим все в онлайн-режим. Ну и, соответственно, почта Деда Мороза тоже в таком режиме функционировать тоже не может.
Пишете вы письма или нет, не забудьте загадать желание. Новогодний волшебник уже готовит порцию волшебства и на вас. Олеся Васева, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». К этой минуте у меня пока вся информация. Берегите себя, носите маски и перчатки, соблюдайте социальную дистанцию. До встречи.